А вы умеете общаться без слов? Бывало ли у вас такое, что вы понимаете другого человека, а он молчит, ничего вам не сказал? Вы как бы чувствуете гораздо больше, чем он мог бы сказать вам словами. Говорят, что человек, собственно, развился в человека, когда появилась речь. Слова, которыми мы говорим. Может быть, это и так, а может быть, с появлением слов мы утратили какой-то совершенно другой способ общения, внутреннего общения, понимания себя. От этого остались такие рудименты, как эмпатия. Эмпатия, когда мы можем чувствовать другого человека, глубоко чувствовать, что у него и что с ним происходит. А бывает такое, что, встретившись с каким-то человеком, мы как будто знаем его, хотя не знаем вроде бы. И начинаем говорить какие-то слова, и за маской этих слов утрачиваем это чувство то ли узнавания, то ли понимания, то ли какого-то очень глубокого общения. С близкими людьми так тоже бывает, но это должны быть люди очень близкие. Я недавно увидел ролик, как два человека, которые занимаются развитием себя, учат людей самоосознанию. Не знаю, чему они там учат. То ли жизни учат, то ли как быть и находиться в этом мире. Каждый учит по-своему, по-разному. Они были незнакомы, встретились совершенно случайно в кафе, и прямо видно было это как будто ошеломление, как будто без слов огромный массив информации. И они обменялись этими массивами информации друг с другом. Молча. Потом один из них заговорил, и вот эта вот маска слов, как бы она, этот массив информации, это почти ощутимое чувство передачи этой информации, она как будто стерлась, вот этот вот массив информации. Можем ли мы так? Можем ли мы общаться с близкими, а может быть, узнавать незнакомых людей невербально? Можно попробовать. Просто создать такое намерение и быть внимательным, что другой человек хочет передать вам, а что вы хотите ему передать. Не словами, просто почувствуйте.